Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading Nectar of Devotion, and we're going through the 64 items which Rupa Goswami describes for the process of devotional service. Итак, мы читаем «Нектар преданности», и мы изучаем 64 принципа, которые Рупа Госвами дает в процессе преданного служения. We heard there were 10 items of things which we should do. Есть 10 принципов, которые мы должны делать. And then there were 10 items of things which we should not do. А также 10 вещей, которые мы делать не должны. And then, in addition, there's 44 other items which we're we've been reviewing, and we're up to item number 41 today. И также после этого мы начали изучать 44 принципа, которых которые нам следует их дошли до 40-го. So item number 41, one should relish the pleasure of Bhagavatam reading among devotees and not among outsiders. Пункт 41. Наслаждаться чтением Бхагаватам в обществе преданных, а не посторонних. Among the devotees, there's a special taste in discussing Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam is it's a graduate study, so it's better for devotees people who are already devotees to discuss it themselves. They can go deeper into the meaning. И изучать Бхагаватам в обществе преданных гораздо лучше, потому что это достаточно глубокие темы, и их следует изучать в обществе тех, кто уже с ними знаком, и это позволит идти глубже. Generally, when outsiders come, then we will prefer to read the Bhagavad Gita. For example, traditionally, Sunday program at the temple, there will be many outsiders come, and it's good to study the Bhagavad Gita. Обычно, в общем, когда приходят люди посторонние, то мы читаем Бхагавад Гиту. Обычно на воскресные программы мы как раз изучаем Бхагавад Гиту. Because unless someone has understood the basic philosophy of Krishna consciousness, then it will be more difficult for them to go into the meaning of the Bhagavatam. И если они не понимают какой-то основы ведической философии, то им будет сложно понять какой-то более глубокие смыслы, которые вложены в Бхагаватам. So we see in our Krishna conscious movement that we have the Srimad Bhagavatam class in the morning. In the morning, generally, we have less outsiders coming to the program. И обычно в нашем обществе ИСКОН Бхагаватам мы читаем по утрам, и обычно в это время на программы приходит меньше посторонних людей. All right, number 42. One should associate with devotees who are considered more advanced. Пункт 42. Общаться с более продвинутыми преданными. It's important to get the association of senior devotees, because in the association of senior devotees, we will be able to learn more about the Krishna conscious philosophy. И очень важно находиться в обществе старших преданных, поскольку общаясь именно с ними, мы сможем узнать гораздо больше о сознании Кришны. In the association of junior devotees, we will think of ourselves as very advanced and very important. But when we associate with more advanced devotees, then it forces us to be humble. Когда мы общаемся с младшими преданными, мы думаем, что мы такие продвинутые, очень умные. Но когда мы сами общаемся со старшими преданными, то это заставляет нас быть смиренными. When we associate with junior devotees, they will always respect us. But when we associate with more advanced devotees, we have to offer respect to them. Когда мы общаемся с младшими преданными, то мы
понимаем почтение, которое они выражают нам. Но когда мы общаемся со старшими преданными, то мы сами выражаем почтение им. So it's very important for us to get the association of more advanced devotees. Поэтому для нас очень важно общаться с продвинутыми преданными. And if you think there's nobody as advanced as you, nobody more advanced, then you should go and find people who are more advanced. Если вы думаете, что в вашем окружении нет таких людей более продвинутых, то вы должны выходить за пределы той группы, в которой вы находитесь, и искать их. So association is very important. Prabhupada would say 98% of our Krishna consciousness depends on association. Общение очень важно. Шрила Прабхупада говорил, что 90% успеха в сознании Кришны зависит от общения. We have to get the association of senior devotees. It's essential for our Krishna consciousness. Мы должны иметь общение со старшими преданными. Это является центральной линией сознания Кришны. Number 43. One should chant the holy names of the Lord. Oh, Hari Bol. What happened? Hare Bol. Hare Krishna. What happened? I don't know, just connection lost at the moment. Okay. No, we're just on the item 43. Uh-huh. Okay, number 43. Once you chant the holy name of the Lord, of course, this is a probably the most important principle of Krishna consciousness. To go back to Godhead, we have to chant the holy name. Пункт 43. Повторять святое имя Господа. И, возможно, это самый важный пункт из этих всех 64, поскольку он помогает нам вернуться обратно к Богу. In Lord Chaitanya Shikshastikam, verse number 3, Lord Chaitanya has said, Kirtaniya Sadahari, one should always chant the holy name. И в третьей шлоке Господь Читания говорит, Киртанья Сада Хари, человек всегда должен повторять святое имя. So, chanting the holy name is something which at the time of initiation we make a vow to do at least 16 rounds on our japa beads, minimum, every day. И во время инициации мы даем обет читать как минимум 16 кругов джапа каждый день. We don't make a vow about doing kirtan. We don't make vows about other things and many other things, but we do make a vow to chant at least 16 rounds. It's so important. Мы не даем обет петь киртаны или не даем какие-то другие обеты, но мы даем обет читать как минимум 16 кругов, поскольку это очень важно. Of all the instructions of the spiritual teachers, the most important one is to chant the holy name. Из всех наставлений духовного учителя самым важным является повторять святое имя. And Lord Chaitanya was also chanting the holy name. He had his japa beads when he was going around South India after taking sannyas. He was going with his japa beads chanting. И Господь Чайтанья также повторял джапу во время своего путешествия по Южной Индии. После того, как он принял посвящение, он везде ходил со своими четками. And Srila Prabhupada, of course, chanted the holy name. И, конечно же, Шрила Прабхупада повторял святое имя. And Srila Prabhupada instructed all of us also to chant the holy name. И также Шрила Прабхупада всем нам, конечно же, давал наставление читать святые имена. Шрила Прабхупада would often chant one round with the devotees. When he would come to give class, he would begin class by chanting one round to make sure all the devotees saw him chanting, and to see that he wanted to see them also chant. И Шрила Прабхупада часто перед тем, как давать какую-нибудь лекцию, он вместе с остальными преданными повторял один круг джапы, чтобы все могли видеть, что он воспевает святое имя, а также он сам был рад видеть, что преданные воспевают вместе с ним. So there's
there's no activity which can replace the chanting of the holy name. Нет такой деятельности, которая может заменить повторение святого имени. Someone may be doing deity worship. It's not an excuse to not chant the holy name. They need to chant the holy name more. Если кто-то, например, занимается поклонением божества, это не означает, что он может не повторять святое имя. Напротив, он должен повторять его еще больше. And someone may say, well, I'm not initiated, so I don't have to chant. Then you will never be initiated. Кто-то может сказать, ну, я еще инициирован, поэтому я могу не повторять. Но в таком случае он никогда не получит инициацию. We have to prepare for initiation by chanting the holy name. Мы должны подготовиться к инициации с помощью повторения святого имени. Then, finally, number 44, one should live in the jurisdiction of Mathura. И, наконец, пункт 44, жить в округе Матхура. In other words, one should try to live in the holy place or near to the holy place. Иными словами, человек должен стараться жить около, вблизи святого места, либо в святом месте. Now that may sound impossible, particularly at the present time, where there's no international travel, very difficult for people to go out of one country and into another country. И сейчас это бывает очень сложно, особенно сейчас, когда нету сообщения, международного сообщения между странами, и людям очень трудно попасть за пределы своей страны. But we should make the place where we are living a holy place. Но мы должны сделать место, где мы живем, святым местом. In the Srimad Bhagavatam, there's a beautiful verse spoken by Maharaj Yudhisthira to Vidura. Vidura is his uncle. В Шримад Бхагаватам есть замечательный стих, который произносит царь Юдхиштхира Видуре, который является его дядей. Vidura had gone away for many years. He'd been driven out of the palace by Duryodhan. Duryodhan kicked him out of the palace. And so Vidura left the palace and went to visit holy places. И Видура провел очень много времени за пределами дворца, Дурьёдхана выгнал его. И в это время Видура посещал много святых мест. And after many years, Vidura came back. He came back because he wanted to preach to his brother, Dhritarashtra. И спустя много лет Видура вернулся, поскольку он хотел проповедовать своему брату Дхритараштре. So Maharaj Yudhisthira glorified Vidura. He said, Bhavadvidir Bhagavatas Tirtha Bhuta Swayam Vibho Tirthi Kurvanti Tirthani Swantastena Gada Bhritaha. He's telling Vidura that you are a holy place, you're the personification of a holy place, because wherever you go, you carry the Lord in your heart. И Махарадж Юдхиштхира в этом стихе прославляет Видуру. Он говорит: Видура, ты являешься олицетворением святого места, поскольку куда бы ты ни пошел, ты несешь Господа в своем сердце. So the presence of a devotee makes a place a holy place. Поэтому присутствие преданного делает место, в котором он находится, святым. So wherever we are living, we have to make our place a holy place by our activities. Поэтому то место, в котором мы живем, мы должны делать святым с помощью своей деятельности. We should certainly want to keep Tulsi tree there, the holy Tulsi tree, and we should regularly worship the Tulsi tree. Конечно, мы должны там содержать дерево Туласи и регулярно ему поклоняться. We should chant the holy name and we should study Srimad Bhagavatam. Мы должны повторять святое имя, изучать Шримад Бхагаватам. And we can put pictures of the holy place all over the walls. You can have pictures of Govardhan Hill, pictures of deities. И также мы должны размещать повсюду изображения святых мест, изображения божеств. And we should also play the kirtan of the holy name. И также мы должны петь киртан святого имени.
The spiritual sound vibration is very important to keep the place sanctified, pure and holy. Духовная звуковая вибрация очень важна для того, чтобы сделать, очистить место, в котором мы находимся, и сделать его духовным. So our Krishna consciousness movement is meant for creating holy places all over the world. И таким образом движение сознания Кришны делает, создает очень много святых мест по всему миру. And devotees have managed to do this in many different parts of the world. They've created communities, and within their community they've made beautiful temples, and they have nice spiritual programs, and they make the place a holy place. И преданные во многих частях мира создают общины, строят храмы и делают то место, в котором они находятся, святым местом. Yeah, we know in America, in Srila Prabhupada's time, Srila Prabhupada founded the New Vrindavan community. Мы знаем, что в Америке Шрила Прабхупада создал общину New Vrindavan. And then later on, we purchased another land not far away from New York, a place called Gita Nagari, meaning the village where the Bhagavad Gita is sung. И затем позже мы купили землю недалеко от Нью-Йорка, и это место стало называться Гита Нагари, которое что значит место, в котором была произнесена Бхагавад Гита. So we're hoping also one day more and more we will find in Russia the devotees, they can create nice community of devotees who live together in Krishna consciousness and make the place a holy place. И мы очень надеемся, что в России могут все больше и больше создавать общин, таким образом делая места, в которых они живут, святыми. Okay. Okay, we'll go ahead. You can read more. Итак, продолжаем. В общей сложности насчитывается 64 регулирующих принципа. Как уже упоминалось, первые 10 из них имеют первостепенное значение. За ними следуют 10 второстепенных принципов, к которым добавляются еще 44 формы деятельности. Таким образом, регулируемая практика преданного служения имеет 64 аспекта. Из этих 64 принципов 5 особенно важны – поклонение божеству, слушание Шримад Бхагаватам, общение с преданными, санкиртана и проживание в Мадхуре. All right, so Srila Prabhupada describes how these 64 items are arranged. И Шрила Прабхупада здесь говорит о том, как, что здесь описано 64 принципа. Right, first 10 things which we must do, things like take shelter of a spiritual master, do service for the spiritual master, take initiation, like that. И первые 10 принципов – это то, что мы должны делать, как, например, принять покровительство у духовного учителя, получить у него посвящение, принять у него прибежище, получить у него посвящение и так далее. And then 10 things which we should not do, like 10 the offenses in the chanting the holy name. И далее следует 10 вещей, которые мы делать не должны, как, например, оскорбление при воспевании святого имени. And then there were 44 items, which we've just finished going through. И дальше идут 44 принципа, которые мы только что закончили. But now Srila Prabhupada mentions, as mentioned by Rupa Goswami also, that there are 5 items which are especially important. И здесь Шрила Прабхупада отмечает, что отмечает сам Рупа Госвами, что 5 из них являются самыми важными. And these 5 items are all included in our morning program in the temple. И все эти 5 принципов включены в утренние нашу утреннюю программу в храме. We go to the temple, they worship the deity, there'll be a Srimad Bhagavatam class, there'll be devotees there, so you have association, and there will be kirtan. And the temple itself is a holy place, so it's as good as Mathura.
И когда вы приходите в храм, вы совершаете поклонение божествам, вы слушаете лекцию по Шримад Бхагаватам, поскольку в храме много преданных, то, соответственно, вы общаетесь с преданными, вы поете киртан, и поскольку храм является сам по себе святым местом, то таким образом вы находитесь как будто в Мадхуре. So we can understand how important the morning program is for the devotees. Поэтому мы должны понимать, насколько важна для преданных утренняя программа. And if we're not going to go to the temple, then we should have a similar program in our home. И если мы не ходим по утрам в храм, то у нас должна быть такая же программа утром дома. In your home, you can also have a little altar and to offer arti. Дома вы также можете иметь какой-то маленький алтарь и предлагать им арати. We can hear a recording of a Srimad Bhagavatam lecture, or we can read Srimad Bhagavatam ourselves. Мы можем послушать в записи лекцию по Шримад Бхагаватам, либо прочитать Шримад Бхагаватам сами. And there should be some kirtan, you should perform sankirtan in the home. Также должен быть какой-то киртан, то есть должна быть санкиртана дома. Devotees seem to think, oh, kirtan is something you only do in the temple. You don't do it at home. That's very wrong. You should do it at home every day. И иногда преданные думают, что киртан — это то, чем можно заниматься только в храме. Нет, это неверно. Вы должны петь киртан дома. If you have kirtan regularly at home, husband and wife, and maybe even you have a child, can join in the kirtan, but somehow you have to do kirtan. Если вы поете дома киртан, допустим, можно его петь с мужем, или, может быть, если у вас есть дети, то они могут присоединяться к нему. Так или иначе, вы должны петь киртан дома. You know, people become very slack at home. They think, oh no, the kirtan is only in the temple. At home, they just laze around and they argue with each other. They don't do any kirtan. Люди становятся слабыми дома, то есть они ходят, спорят друг с другом, становятся ленивыми, и они не поют киртан. All right, read the last paragraph. Все, что мы говорим и делаем телом или умом, должно так или иначе подпадать под одну из 64 рубрик. Как было сказано в начале этой книги, регулирующий принцип преданного служения гласит, что все чувства человека должны быть заняты служением Господу. А как именно, становится ясно из описания вышеупомянутых 64 принципов. Далее Шрила Рупа Госвами приводит свидетельства разных писаний, подтверждающие аутентичность некоторых из этих принципов. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna describes any one of the senses on which the mind falls can carry away the mind of a devotee. Any one of the senses on which the mind falls, the mind may carry away take away the intelligence of a devotee, and they go away from Krishna consciousness. So it's very important to use all of our senses in the service of Krishna. В Бхагавад-гите говорится, что одно свободно блуждающее чувство может увести ум преданного очень далеко, в результате чего теряется разум, и человек может уйти из сознания Кришны. Таким образом, мы должны очень внимательно занимать свои чувства. We not only want to hear about Krishna, we need to see Krishna, we need to see the form of Krishna, we see photos of Krishna. If we cannot go to the temple, then we can see the pictures, the photographs of Krishna. И мы должны не только слушать о Кришне, мы должны также и видеть Кришну. Когда вы идете в храм, мы не можем избежать этого, мы должны видеть эти изображения. We want to smell the flowers offered to Krishna. Or we burn incense so we can smell the aroma offered to Krishna. Мы можем вдыхать аромат цветов, предложенных Кришне, а также мы предлагаем Кришне благовоние, поэтому мы вдыхаем и аромат благовоний, предложенных Кришне. We use our legs to dance for Krishna, to circumambulate, to go around the Tulsi tree, to go around the temple.
Также мы используем свои ноги, чтобы танцевать для Кришны, чтобы обходить вокруг Туласи, обходить вокруг храма. So we have to use all of the senses in the service of Krishna. Таким образом, мы должны задействовать все свои чувства в служении Кришне. Okay, we're going to go on to the next chapter, and we'll hear from the scriptures how these principles, the different methods of devotional service, are all described in the scriptures. Итак, мы переходим к главе 7, в которой описывается, дается обоснование всех принципов и методов преданного служения, которые изложены в Писаниях. Okay, go ahead. Принять истинного духовного учителя. В 11-й песне Шримад Бхагаватам 3.21 Прабудха говорит Махараджи Ними: «О царь, да будет тебе доподлинно известно, что в материальном мире нет счастья. Думать, что здесь можно найти счастье, значит совершать непростительную ошибку, ибо здесь нет ничего, кроме страданий. Тот, кто действительно хочет обрести подлинное счастье, должен найти истинного духовного учителя и принять его покровительство, получив от него посвящение. Духовным учителем может считаться тот, кто, размышляя над писаниями, глубоко постиг их смысл, знает, как обосновать их, и таким образом способен убедить других в истинности выводов писаний. Истинными духовными учителями являются великие личности, которые, отбросив все материальные соображения, нашли прибежище в Верховном Господе. Чтобы выполнить миссию своей жизни, перевести в сферу духовного блаженства, каждый должен попытаться найти такого духовного учителя. All right, so this is the first item of devotional service. It's very important. It's essential. We must have a spiritual master. We have to take the shelter of a spiritual master. Это первый принцип преданного служения, и он является самым важным. Мы должны найти духовного учителя и принять у него прибежище. So the qualification for taking shelter of a spiritual master is given, that we should be convinced that there is no happiness in the material world. И квалификация это для принятия прибежища у духовного учителя здесь указано. Мы должны понимать, что в материальном мире нет счастья. Of course, this is a difficult thing to convince people about, because everyone's thinking to get happiness here. И очень сложно убедить людей в том, что здесь нет счастья, поскольку каждый надеется получить счастье здесь. The young woman thinks, well, that last man, you know, I was just unlucky, he didn't make me happy, but I'm sure the next man, he will make me happy. Молодая женщина может думать, ну, этот мужчина, он делает меня несчастной, но, возможно, другой сделает меня счастливой. And the same way, the young man is thinking, well, that last woman, she didn't make me happy, but I'm sure this other woman, she can make me happy. И то же самое думает молодой человек, но вот эта женщина, она делает меня несчастным, но другая сделает меня счастливым точно. So this is the illusion that we're thinking we can find some happy situation based on material life. И эта иллюзия в том, что мы ищем какой-то другой, более счастливой ситуации, которая основана на материальной жизни. And we will make these situations very much influenced by the mode of passion, because these relationships have a lot of passion in them. So we're thinking we'll find happiness, but the result is we get distress. И все эти ситуации основаны на гуне страсти, поскольку в отношениях очень много гуны страсти, и она предполагает, и мы ищем счастье, но в результате получаем лишь страдания. That happiness in the beginning, in the mode of passion, is like nectar. Oh, I'm so eager to be with this person. I enjoy their company so much. But then quickly it changes and it becomes painful.
И счастье в гуне страсти приходит в самом начале, как нектар. О, я очень хочу быть рядом с этим человеком, я очень счастлив рядом с ним, но это очень быстро заканчивается, и все превращается в боль. So when one is serious about spiritual life, then one will be convinced, one should be convinced that there's no real happiness in the material relationships. Если человек хочет быть серьезным в духовной жизни, то он должен быть убежден в том, что в материальной жизни нет счастья. And if we want to get real happiness, we have to get the help of the spiritual teachers to guide us. Если мы хотим обрести истинное счастье, то нам нужна помощь духовных учителей, которые вели нас. Then we have to be able to recognize who is that spiritual teacher. И для этого мы должны быть способны определить, а кто является духовным учителем. One should hear from that person, and you have to hear for about 1 year at least in order to be convinced that this person can actually help me. И вы должны слушать этого человека как минимум 1 год, чтобы убедиться в том, что именно этот человек сможет помочь мне. So the spiritual teacher should have firm, he should have realized the conclusions of the scriptures. И духовный учитель должен осознавать, понимать заключения вет. And so when others, when people come and argue against the conclusion of the scriptures, he can defeat their arguments. И когда люди приходят с контраргументами в отношении заключений, которые дают священные писания, он должен опровергнуть эти аргументы, победить их. And he should be able to convince others about what he's teaching. И он должен быть способен убедить других в своем учении. Not only does he know the truth himself, but he can show it to others. Не только он знает истину, но он также должен показывать эту истину и другим людям. So it's important. Everyone has their responsibility. It's every individual's own responsibility to find out the suitable spiritual master. И ответственность каждого человека заключается в том, чтобы найти подходящего духовного учителя. It's not correct that we're just told this is your guru, you have to take from him. Everyone should pick and decide for themselves from whom and when they want to take initiation. И мы не должны делать так, что вот подходить к человеку и говорить, вот это твой духовный учитель. Нет, каждый должен сам выбирать, кто, от кого и когда получать инициацию. All right, read the other paragraph. Смысл этого высказывания в том, что не следует принимать своим духовным учителем глупца, не выполняющего заповеди священных писаний, человека сомнительных качеств, не соблюдающего принципов преданного служения или находящегося под властью 6 посредников чувственного наслаждения. 6 посредников чувственного наслаждения – это язык, гениталии, желудок, гнев, ум и речь. Только тот, кто обуздал их, имеет право иметь учеников повсюду в мире. Принятие такого духовного учителя – основное условие прогресса в духовной жизни. Тот, кому выпадает удача обрести покровительство истинного духовного учителя, безусловно, дойдет до конца пути духовного спасения. В этом не может быть сомнений. So Prabhupada is describing more about the qualification of the spiritual master. Здесь Шрила Прабхупада более подробно описывает квалификацию духовного учителя. That one has to be very cautious about who they take initiation from. И он говорит, что человек должен быть, должен понимать, у кого он принимает инициацию. So Prabhupada refers to Rupa Goswami's first verse in the Upadeshamrita, how the spiritual master has to be in control of the senses. И здесь приводится понимание того, что Рупа Госвами в Упадешамрита говорит, что духовный учитель, he should be what? In control of the mind and senses.
что духовный учитель должен контролировать свой ум и чувства. And then such a person is able to make disciples around the world. И этот человек должен быть способен принимать учеников повсюду в мире. So a spiritual master has to be qualified, and the qualification is that he can control his senses. И то есть духовный учитель должен быть квалифицирован, и его квалификация состоит в том, что он может контролировать свои чувства. For in our Krishna consciousness movement, we know that after Srila Prabhupada left the world, there were some spiritual masters who had difficulty and who could not follow strictly all the principles. И мы знаем, что в нашем движении сознания Кришны, когда Шрила Прабхупада покинул этот мир, было несколько духовных учителей, у которых были сложности с соблюдением духовных принципов. A number of their disciples were very much disappointed and illusioned about the situation. And they even many of them gave up Krishna consciousness. И их ученики были очень разочарованы и не понимали ситуацию и ушли из сознания Кришны. So of course it was a very unfortunate situation to see people to see a spiritual master deviate from the principles of Krishna consciousness. That was very unfortunate. И это большая неудача видеть, что духовные учителя отходят от принципов сознания Кришны. And it was very, very unfortunate to see other people give up Krishna consciousness because they were so disappointed that they had a spiritual teacher who was not able to follow strictly, that they picked the wrong person. И еще больше неудача в том, что из сознания Кришны уходят еще больше несчастья в том, что люди уходят из сознания Кришны из-за того, что их духовный учитель не соблюдает духовные принципы должным образом. So we have to understand that these people who were spiritual masters, some of them were very young. There were some of them in their 20s. They were just young men. И основная проблема в том, что многие из духовных учителей были очень молоды, им было лет по 20. And they had been in Krishna consciousness for a period of about maybe 7 years or a little less or a little more. И они были в сознании Кришны примерно по 7 лет, чуть больше, чуть меньше. So to take the position of a spiritual master was certainly very difficult and challenging. And that's why some of them did not survive. И, конечно же, принять положение духовного учителя это было большим вызовом, и поэтому некоторые из них не выдержали этого. So some people think nobody's qualified, that after Srila Prabhupada, they may think no one is actually qualified to be a spiritual teacher. И некоторые люди думают, что после Шрилы Прабхупады никто не квалифицирован быть духовным учителем. But if we say like that, then it does not give any credit to Srila Prabhupada. И если это так, то мы не можем. And if it is like that, we cannot. It means that Srila Prabhupada was not a good teacher because he couldn't train anyone to become a teacher after him. И если это так, то тогда получается, что Шрила Прабхупада был сам не очень хорошим учителем, поскольку он не мог так научить своих учеников, чтобы они были хорошими учителями. But if Srila Prabhupada is the only one qualified, then the disciplic succession is finished. Если бы Шрила Прабхупада был один, единственный, кто имел квалификацию, то тогда на этом вся ученическая цепь учителей заканчивается.
And Srila Prabhupada certainly doesn't want the disciplic succession to finish. He wants that to continue. И, конечно же, Шрила Прабхупада не хочет, чтобы эта цепь прерывалась. Он хочет, чтобы она продолжалась. So we have to understand it's important to have a spiritual master. Поэтому мы должны понимать, что это важно иметь духовного учителя. We need to get instruction. We need to get guidance. Нам нужно получать наставление. Нам нужно, чтобы нас кто-то вел. So everyone has their own free choice who to choose. There are many as spiritual teachers, there are many senior devotees, and even someone may not have a spirit, may not have disciples, you may like to accept them as your spiritual master. И у каждого человека есть выбор, кого выбрать в качестве духовного учителя. И, возможно, кто-то из них может даже не иметь учеников, но вы можете принять его своим духовным учителем. We're talking about taking the shelter of a spiritual master. This is the preliminary stage. It's like taking a shiksha guru. И мы сейчас говорим о том, чтобы принять прибежище у духовного учителя. Это значит первоначальная ступень, это как принятие шикшагуру. Before initiation, one should first of all take instruction. И перед тем, как принять инициацию, вам сначала нужно получать наставление. And when one has had a sufficient opportunity to take instruction from a person, then you may be convinced that you understand you need to take also initiation. И то есть у человека должна быть возможность получать наставление, и потом позже, возможно, будете убеждены в том, что вот этого человека вы хотите принять инициацию. Alright, read the next one. Следующий пункт. Получить посвящение от духовного учителя и выслушивать его наставления. Святой мудрец Прабуда продолжает. О царь, ученик должен видеть в духовном учителе не только духовного наставника, но и представителя Верховной Личности Бога и сферы души. Иначе говоря, ученику следует смотреть на духовного учителя как на Бога, поскольку он является внешним проявлением Кришны. Это подтверждают все писания, так что ученик должен относиться к своему духовному учителю соответствующим образом. Он должен тщательно и с глубоким почтением к духовному учителю изучать Шримад Бхагаватам. Слушание и пересказывание Шримад Бхагаватам – это та форма религиозной практики, которая возводит человека на уровень служения Верховной Личности Бога и любви к Нему. Ученик должен стараться доставить удовольствие своему духовному учителю, тогда ему будет нетрудно усвоить духовное знание. Веды подтверждают это, и в дальнейшем Рупа Госвами объяснит, что тому, кто обладает непоколебимой верой в Бога и в своего духовного учителя, все духовные истины открываются очень легко. All right, so again, quotation from the 11th canto, Prabuddha instructing Maharaj Nimi, Prabuddha, one of the nine Yogendras. И опять здесь переводится цитата из 11-й песни Шримад Бхагаватам, где мудрец Прабуддха дает наставление царю Ними. Прабуддха является одним из девяти Йогендр. So he's describing that the spiritual master is the representative of God. И Прабуддха говорит, что духовный учитель – это представитель Бога. When Srila Prabhupada first arranged to give initiation to the devotees asked them, as Srila Prabhupada, what does this mean? And Prabhupada said, it means to accept the spiritual master as God. И когда Шрила Прабхупада первый раз организовал инициацию, то преданные спрашивали его, а что это все значит? И Шрила Прабхупада ответил, что принятие и что инициация это значит, что вы принимаете своего духовного учителя как Бога. So devotees were confused when they heard this, and they thought, oh, well, Prabhupada had always told us that if a guru said he's God, he's a rascal. So is Prabhupada telling us that he's God? И преданные были немного смущены, поскольку они говорили, Шрила Прабхупада всегда нам говорил, что если гуру говорит, что он Бог, то значит он мошенник.
разве Шрила Прабхупада Бог? So then Srila Prabhupada explained to them, of course the Guru is not God, but he acts as the representative of God. И затем Шрила Прабхупада объяснила, что, конечно же, духовный учитель Богом не является, но он действует как представитель Бога. That we offer respect and honor to him, not because of the person who's the Guru, but because of what he represents, that he is representing the Supreme Lord. И мы выражаем ему почтение не как личности, как гуру, а как представителю Бога. And whatever is offered to the guru is not for the guru, but it's for the guru to offer to his guru, and it will be offered ultimately to Krishna. И все то, что мы предлагаем гуру, это на самом деле мы предлагаем не гуру, мы предлагаем гуру для того, чтобы он предложил это своему гуру, и в конце концов, чтобы это было предложено Кришне. So this is the attitude, this is the instruction which we get in the scriptures. It said, "Acharya mam vijaniyam." One should know the acharya as my very self. Lord Krishna himself says like this: one should know the acharya as my very self. In other words, he is the representative of Krishna. И в священных писаниях Господь Кришна говорит, что каждый должен знать ачарью, как видеть в ачарье самого меня самого. То есть это значит, что ачарья это представитель Бога. And the duty of the spiritual master is to train the disciple in studying scriptures like Srimad Bhagavatam. И ответственность духовного учителя заключается в том, что он должен научить учеников изучать Шримад Бхагаватам. We were mentioning every morning we have Srimad Bhagavatam class in the temple. We have to study the scriptures very carefully. И как мы уже упоминали, что каждое утро в храме мы читаем Шримад Бхагаватам, мы должны изучать священные писания очень внимательно. And to understand Shrimad Bhagavatam, we need to hear it from the spiritual master. That the spiritual master, he's undergone study of the Shrimad Bhagavatam from his guru, and he's passing on what he has heard from his guru, he's passing on to his students. И мы слушаем Шримад Бхагаватам из уст нашего духовного учителя, который услышал его из уст своего духовного учителя, и он передает это знание своим ученикам. We want to develop love for Krishna. We have to do it by hearing Shrimad Bhagavatam. Если мы хотим развить любовь к Кришне, мы должны делать это через слушание Шримад Бхагаватам. We hear the Shrimad Bhagavatam. And then we put questions and we discuss the Srimad Bhagavatam. And we repeat the message of Srimad Bhagavatam. И мы слушаем Шримад Бхагаватам, мы задаем вопросы к этому, мы обсуждаем и мы повторяем Шримад Бхагаватам. And if we want to understand spiritual knowledge, we need to get this blessing from the spiritual teachers. И если мы хотим понять духовное знание, мы должны получить благословение от духовных учителей. So one has to have faith in the spiritual master. Поэтому человек должен иметь веру в духовного учителя. Just like we have faith in Krishna, we have to have faith in the spiritual teacher. Подобно тому, как мы должны иметь веру в Кришну, мы должны иметь веру в духовного учителя. Sometimes we ask, do you have more faith in Krishna or more faith in your guru? And some people will say, I have more faith in my guru, and some people will say, I have more faith in Krishna. Both are wrong. И иногда спрашивают, в кого у вас больше веры, в гуру или в Кришну? И некоторые отвечают, я верю больше в гуру, а другие отвечают, я верю больше в Кришну. На самом деле эти оба ответа неверны. We have to have equal faith in Guru and in Krishna, because Guru is representative of Krishna. Наша вера в Гуру
должна быть одинакова, поскольку гуру является представителем Кришны. So if we have more faith in the guru or less faith in the guru, then it's wrong. Something wrong. И если у нас больше или меньше веры в гуру, чем в Кришну, то значит что-то идет не так. But when you have the proper faith in both guru and Krishna, then you can understand the scriptures very easily. Но если вы имеете правильную, должную веру в Гуру и в Кришну, то вы тогда поймете Священное Писание очень легко. So we develop that, this faith by hearing, by association. We do not make the decision quickly. We have to hear and hear regularly. И мы развиваем эту веру с помощью слушания и общения. Мы не должны принимать решения очень быстро. Мы должны делать все эти вещи регулярно. We have to hear, and we have to put questions before the spiritual teacher also. Мы должны слушать, а также мы должны задавать вопросы духовному учителю. This is the duty of the disciple. He has doubts. Bring up your doubt. What are your doubts? Put them before the spiritual teacher. And the spiritual teacher's duty is to remove these doubts. И это обязанность ученика, чтобы выносить на поверхность все свои сомнения. Если у него есть сомнения, то он должен говорить об этом своему духовному учителю. А обязанность духовного учителя состоит в том, чтобы устранять все эти сомнения. Okay, go ahead. Next one. Следующий пункт. Служить духовному учителю с верой и преданностью. О принятии посвящения от духовного учителя упоминается в 11-й песне Шримад-Бхагавата, 17.27. Господь Кришна говорит: «Дорогой Удава, в духовном учителе следует видеть не только моего представителя, но и меня самого. Ни в коем случае нельзя считать обыкновенным Его ни в коем случае нельзя считать обыкновенным человеком. В отношении к духовному учителю не должно быть ни малейшего оттенка враждебности или зависти, какие могут возникать у нас по отношению к обыкновенным людям». На духовного учителя всегда нужно смотреть, как на представителя Верховной Личности Бога, и служение ему равносильно служению всем полубогам. So now evidence is given from Krishna's teaching to Uddhava, also in the 11th canto, Srimad Bhagavata. И здесь приводится еще одно доказательство в словах в 11-й песне, которая также взята цитата из 11-й песни, в словах, которые Кришна произносит Удаве. So we can understand how important this connection with the spiritual master is. Lord Krishna is himself giving the instruction to his very confidential associate, Uddhava. И мы должны понимать, насколько важно общение с духовным учителем. И здесь Кришна дает наставление своему очень близкому спутнику Удаве. And he's telling him that the spiritual master is not only, he's not just my representative, but he is my very self. He is actually me. He's myself. It's even more powerful than just being the representative. И здесь он говорит, что духовный учитель не только мой представитель, это я сам. То есть это даже более могущественное положение, чем просто представитель Бога. And then Krishna said, you should not think of him as an ordinary person. И также Кришна говорит, что ты не должен думать о духовном учителе как об обычном человеке. Of course, if we get too close to the spiritual master, then we'll think of him as an ordinary person. Конечно, если мы слишком близко общаемся с духовным учителем, то мы думаем о нем как об обычном человеке. So don't get too close and don't get too far away also. Поэтому не приближайтесь к духовному учителю слишком близко, но и также не отходите от него слишком далеко. And we should not be envious also. И также мы не должны завидовать. Because we will see the spiritual master give, he may be given honor, he may be given a big seat to sit on,
and everyone else may sit on the floor. So we may think, why, he's got a big seat and we're all sitting on the floor. Например, если духовному учителю выражает очень большое почтение, и он сидит на каком-то возвышенном большом сиденье, а мы сидим на полу, и мы можем думать, ну почему он сидит там, а я сижу здесь. And we may see the spiritual master is given a flower garland, and we may think, well, nobody gave me a flower garland. Why he got a flower garland? И мы видим, что духовному учителю предлагают гирлянды, и мы можем думать, а почему никто мне гирлянды не предлагает? And we may see he's asked to speak. And they say, well, why he's speaking? Why don't I get to speak? И мы видим, что его просят говорить, и мы можем думать, ну а почему я не могу ничего сказать? So we have to understand, we have this tendency in the material world to be envious of others. И мы должны понимать, что в материальном мире у нас есть тенденция завидовать другим. Someone gets something, we think, why he got it? Why didn't I get it? We envy them. И если, допустим, кто-то, другой человек что-то получает, мы думаем, а почему он это получил, а не я? Мы завидуем. So we should understand the position of the spiritual master, that he's given certain responsibilities, he has certain duties to perform. One of them, of course, is speaking transcendental knowledge. И мы должны понимать, что духовному учителю даны были эти обязанности, эта ответственность, и одна из этих обязанностей заключается в том, чтобы давать духовные знания, говорить об этом. Spiritual master personally never asks for the big seat, and he never asks for the flower garlands, but the devotees want to get, they offer these things out of love. И на самом деле духовный учитель никогда не требует себе какого-то возвышенного сидения или не просит гирлянд. Все это преданные делают сами для того, чтобы выразить свою любовь. So we should be careful not to develop this envious mentality towards the spiritual teacher. Поэтому мы должны быть очень внимательны к тому, чтобы не развивать это завистливое настроение по отношению к духовному учителю. Srimad Bhagavatam is meant for those who are not envious. It's a very important quality. И Шримад Бхагаватам предназначен для тех, кто не имеет зависти. Это очень важное качество. Of course, we know envy is very strong in the material world, our conditioned life. We're very conditioned to be envious of others. And we bring that into spiritual life also, and we envy the spiritual teachers. И зависть это очень сильное чувство в материальном мире. Мы завидуем другим людям, и мы переносим эту зависть на жизнь духовную. Мы начинаем завидовать духовному учителю. So don't envy. Become a teacher yourself. You also can become anybody can become the spiritual teacher. Qualification is you have to be trained and educated, then you can also become a spiritual teacher. Поэтому не завидуйте, а просто станьте сами духовным учителем. Для этого вы должны быть правильным, должным образом обучены и иметь должное образование, и вы тогда тоже сможете стать духовным учителем. We need many spiritual masters. Нам нужно много духовных учителей. There are so many people need to be educated in spiritual knowledge. So don't be envious, become a spiritual teacher yourself and go out and teach. И много людей нуждаются в том, чтобы им дали духовное знание, и поэтому не будьте завистливы, а просто сами станьте духовным учителем, идите и обучайте других. All right, we'll stop here. Сегодня мы здесь остановимся. We'll ask if there's any questions. Есть ли какие-то вопросы? Yes, there is a question in the chat. Hare Krishna, Guru Maharaj, и дорогие преданные, вопрос.
Если преданный не читает 16 кругов джапы регулярно, то есть читает меньше и не каждый день, как в этом случае будет проходить его развитие в преданном служении? Hare Krishna Guru Maharaj and the devotees. If a devotee doesn't chant 16 rounds of japa regularly, maybe just less than 16 or not every day, how will he develop in devotional service? They won't. How will he develop? Yeah. They're not going to develop very well in devotional service. Но в этом случае он не будет очень хорошо развиваться в преданном служении. Because they're not following the instructions of the spiritual master. Поскольку он не следует наставлениям духовного учителя. We said the most important instruction of the spiritual master is to chant. And the minimum number of rounds we're supposed to chant is 16. Мы уже сказали, что главное наставление духовного учителя – это повторять святое имя, и минимум для этого повторения – это 16 кругов. So you have if you have taken initiation, at the time of initiation, you have promised to chant at least 16 rounds every day. Если вы приняли инициацию, то во время этого, во время самой инициации вы обещали, вы дали обет, что вы будете читать 16 кругов как минимум каждый день. And if you're not doing that, then you're not being honest to the spiritual master. Если вы этого не делаете, то тогда вы нечестны по отношению к своему духовному учителю. So how can your spiritual life develop? You're not following what you promised to do. Тогда как же ваша духовная жизнь будет развиваться, если вы не следуете тому, чему обещали? So the result is gradually you will follow less and less, and one day you will just give up Krishna consciousness. И результат будет таков, что вы будете следовать меньше и меньше, и в конце концов вы оставите сознание Кришны. So you have to immediately stop this, and you have to become very careful and very determined that every day you're going to chant 16 rounds. И вы должны немедленно прекратить это делать и стать очень решительным в том, чтобы каждый день 16, читать 16 кругов. If you don't do this, then what's going to happen is your spiritual life is going to become weaker and weaker, and gradually you won't have spiritual life. Если вы этого не сделаете, то постепенно ваша духовная жизнь будет становиться все слабее и слабее, и в конце концов ее не будет совсем. So I fall at your feet and I beg you, you please change this, you please rectify this. You please chant regularly 16 rounds without fail. Поэтому я падаю к вашим стопам и молю вас, пожалуйста, читайте 16 кругов. And then when you're chanting regularly, then your spiritual life will flourish. Если вы будете воспевать Святое имя регулярно, повторять Святое имя регулярно, тогда ваша духовная жизнь будет процветать. Is this clear? Это понятно? Yes, it's understood. Thank you very much. Next question? Yeah. Браджарани Матаджи, вы хотели задать вопрос? Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданный Браджарани Телегаси, Восток. Хари Кришна, мы смирили поклону Гуру Махарадж. Бывает такое, что Шикша может принимать с собой дикшу. Своим подопечным говорит, что не надо беспокоить дикшу, он занят. Не надо ему писать письма. Лучше найдите Шикшу и под его руководством практикуйте бхакти. Проводите с ним Кришна-катху и так далее. Как
назвать такое. Это секта. Что ждет таких учеников, которые не дают общаться с дикшей, прикрывая это философией считания чиртанды, что тот, кто делает различие между шикшей и дикшей, идет в ад. Спасибо, Харе Кришна. Харе Кришна, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada, it's Vrajarani Mataji. It happens that Shiksha can overshadow Diksha. He tells that to his disciples that they should not disturb the Diksha. He is busy, so they should not write letters to him, and it is better to find the Shiksha and practice Bhakti under his guidance. Discuss Krishna Katha with him. How do we call this? Is it a sect? What is waiting for such disciples who are not followed to the communicate with Diksha, covering with philosophy or from Chaitanya Charitamrita, that one who makes a distinction between Shiksha and Diksha goes to hell. Well, it's going to vary from the spiritual master. Some spiritual masters are very happy to correspond with the disciples. Some Diksha gurus are very happy to correspond with the disciples. They don't mind at all to communicate with. But there may be other spiritual teachers who just have so many disciples that they find it impossible to communicate with all their disciples. Ну, ситуации на самом деле могут быть разными. Есть такие духовные учителя, которым очень нравится переписываться со своими учениками, а есть те, у кого, допустим, очень много учеников, и им очень сложно переписываться со всеми ними. So there's no rule that you should not write to the spiritual master. The spiritual master may be very pleased to hear from the disciple. Нет какого-то правила, что вы должны писать духовному учителю, и на самом деле духовный учитель может быть очень доволен тем, что вы ему написали. You have to consider some disciples that if they write to the guru will never answer. But there are many spiritual masters who will answer all the mail they get from their disciples. Я знаю некоторых учеников, некоторых преданных, которые никогда не получают ответ от своего духовного учителя, если они пишут им. Но также есть и много преданных, которые получают ответ от своих учителей. At the same time, there's no harm in one who has a... Yeah. All right, so I'm saying that there's no harm for a person having a Diksha Guru and also taking Shiksha from other people. Нет никакого вреда в том, что человек, который имеет Диксха Гуру, он принимает Шикшу от других людей. In fact, some spiritual masters encourage us that we should be taking regular Shiksha from other spiritual teachers. И некоторые духовные учителя нас воодушевляют в том, чтобы мы брали шикшу от других духовных учителей. We should point out that the qualification to give shiksha is the same as the qualification to give diksha. There's no difference in the spiritual position. Мы должны понимать, что квалификация, чтобы давать шикшу, равна одинаково с той квалификацией, которая позволяет давать дикшу. То есть это то же самое духовное положение. So if someone is qualified to give shiksha, they should also be qualified to give diksha. Таким образом, если кто-то квалифицирован давать шикшу, то он таким образом и квалифицирован давать дикшу. W-
we explain that the original Shiksha Guru is Srila Prabhupada. He's the Shiksha Guru for all the devotees. Мы объясняли, что истинный Шикша Гуру для изначальный Шикша Гуру для всех это Шрила Прабхупада. Он Шикша Гуру для всех преданных. And the present Shiksha Gurus and Diksha Gurus are all following the instructions of Srila Prabhupada. И те Шикша и Дикша Гуру, которые присутствуют в настоящем времени, они все следуют наставлениям Шрилы Прабхупады. So the purpose of taking Shiksha or taking Diksha is to become closer and more connected to Srila Prabhupada. И цель принятия шикши или дикши состоит в том, чтобы стать ближе к Шриле Прабхупаде. So there should be no difference between the instructions coming from the Diksha Guru and the Shiksha Guru. То есть не должно быть разницы в наставлениях шикши и дикши гуру. There is additional questions from Rajarani Mataji in the chat. Чтобы быть квалифицированным шикшей, что для этого необходимо в первую очередь, как правильно вести подопечных? Принятие шикша гуру должно обязательно быть одобрено дикшей. Спасибо. To be a qualified shiksha, what is the first thing you need to do? How to lead properly your disciples? And accepting a shiksha guru must necessarily be approved by a diksha. Thank you. In ISKCON, we have not established clearly the qualification of the shiksha gurus. They have not legislated the standard of who is qualified to be a shiksha guru. So it's very unclear. И в ИСКОНе нет каких-то утвержденных стандартов квалификации шикши гуру, поэтому этот момент очень неясен. Before one takes diksha, one should first of all take shiksha, and one should take shiksha from more than one person. И перед тем, как принять дикшу, человек должен сначала принять шикшу, он должен принимать эту шикшу больше, чем от одного человека. Now, from the people who are giving instruction, shiksha, one person may become more prominent. Generally, that person who is more prominent in giving instruction, he will become the diksha guru. И из тех людей, которые дают шикшу, кто-то может быть наиболее заметным, наиболее важным для вас, и вы тогда от него можете принять дикшу. Now somebody is desiring to take instruction, and you're already initiated. You may inform this. You can inform the spiritual master that. You'd like to take instruction. It's nice to inform the spiritual master that I want to take instruction from this person. Please give me your blessings. И если вы, допустим, хотите получать наставление от какого-то другого человека, то вы должны проинформировать об этом своего духовного учителя. Это очень хорошо. Вы должны сказать ему, я хочу получать наставление от этого человека. И, пожалуйста, дайте мне свои благословения. And usually the spiritual master will give blessings and say, very good, very nice, please take instruction. И обычно духовный учитель говорит, да, пожалуйста, принимай от него наставление, это очень хорошо, прими мои благословения. Uh-huh. Is it clear, Brajarani? Матаджи Враджарани, это понятно? Враджарани Матаджи? Микрофон. Шри Кришна, да. Спасибо. Я
Vyasa attestuje, thank you. Next question. Анастасия Матаджи, вы хотели вопрос задать? Хари Кришна Махарадж, преданные, примите мои смиренные поклоны, все слава Шри Прабхупаде. У меня вопрос, вот если джива, она обрела вкус к преданному служению бхакти, может ли она впоследствии пасть? The question that if jiva already has this taste to devotional service, can it fall down in the future or not? If he loses the taste, he can fall down. Если он вкус потеряет, этот человек, то он может пасть. He may have the taste, and then he may lose the taste. Человек может иметь вкус, а может его потерять. We are marginal. The living entity jivas are marginal potency, so we have that tendency that we can fall down. И мы пограничная энергия Господа, и поэтому у нас есть эта тенденция падать. In the Srimad Bhagavatam, we have the example of Bharat Maharaj, who was a very advanced devotee, but he fell down, he became a deer. И у нас есть пример Шримад Бхагаватам, пример Бхарата Махараджа, он был очень продвинутым, возвышенным, преданным, но он пал и стал оленем. So it's certainly possible, Maya is very powerful, that we can fall down. И, конечно же, такое возможно, Майя очень могущественна, мы можем пасть. Шрила Прабхупада said, I'm always praying to Krishna, please don't let me fall down. И Шрила Прабхупада всегда говорил, я всегда молюсь Кришне, пожалуйста, не дай мне пасть. Yes? Another question? Yeah. Hare Krishna, примите мои questions from the chat. Hare Krishna, примите мои смиренные поклоны. Вопрос: можно ли достичь чистого бхакти материальными методами, такими как, например, психологические тренинги, программы по достижению успеха, гармонии в материальной жизни и так далее? Is it possible to achieve pure bhakti by material methods such as different psychological trainings, programs for achieving success, harmony in material life, and etc. No. No, it's not possible. Нет, невозможно. You want to achieve pure devotional service? You have to follow the footsteps of the great devotees. You have to follow the examples of the spiritual teachers. We have to hear and we have to chant. Если вы хотите достичь чистого бхакти, то вы должны следовать примеру чистых преданных, следовать по им стопам, следовать примеру духовных учителей. Мы должны слушать и повторять, воспевать. When we say hear, you have to hear about Krishna. You have to hear from the authorized sources through the channel, through the Vedic scriptures like Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita. We have to hear this knowledge. И когда мы говорим слушать, это значит слушать о Кришне, слушать через достоверные истинные источники, через Шримад Бхагаватам, Бхагавад Гиту. You may hear so many things, mundane knowledge, different scripture, different things about how to live in harmony, how to be peaceful, how to have happy family life, will not help you develop Krishna consciousness. У вас может быть много каких-то таких обычных повседневных знаний, как себя вести в семье и так далее, но это никак не поможет вам развиваться в сознании Кришны. These material formulas are for material life. They're not for spiritual life. Все эти материальные формулы предназначены для материальной жизни, но не для духовной. We want spiritual life, we have to follow the spiritual path, we have to follow the process given
beginning with hearing and chanting. Если мы хотим достичь духовной цели, то мы должны идти по духовному пути, и мы должны тогда слушать и воспевать. Another question. Есть ли еще вопросы? No questions anymore? Really? No more. Yeah, no questions in the chat. No more questions. Okay, any questions? Devotees? Это был вопрос, спрашивали про здоровье Махараджа. Джай Патаки с вами. Ага, спасибо, сейчас найду. There is a question in the chat. Харе Кришна Гуру Махарадж, в прошлую встречу вы сказали, что Джая Патака с вами плохо себя чувствует, его самочувствие улучшилось. Харе Кришна Гуру Махарадж, in the last meeting you said that Джая Патака с вами is not feeling well. Has his health improved? Well, he still, as far as I heard, he didn't have any symptoms. So he Maharaj had said that the fact that he did not have any symptoms for the first 7 days is very good, but if he gets any symptoms after 7 days, then it's very, very dangerous. So we're continuing our prayers. И я слышал, что у Махараджи не было каких-либо симптомов первые 7 дней, но если они появятся в последующем, то это очень и очень опасно, поэтому мы продолжаем свои молитвы за него. There was some discussion whether or not Maharaj should move and if he should go back to Chennai in South India, where he had his surgery, where he did the transplant, because the team of doctors who took care of him are there. But they decided that there's no need, that they think his, and Maharaj himself, he said he would prefer to stay here in the Dham. So he's still here in the Dham. Решался вопрос о том, чтобы перевести Махараджа в Ченнай в Южной Индии, но команда врачей, которая сейчас за ним следит, они сказали, что в этом нет особой необходимости, и Махараджа сам предпочел остаться здесь, в Святой Дхаме, поэтому он сейчас здесь. So at this time, the temple, Mayapur temple, was still open, and people are coming, quite a lot of people coming. Regularly to temple. И сейчас здесь майяпурский храм открыт, и преданные каждый день, достаточно много преданных приходит в храм. But at the same time, we have a number of devotees who are infected with the COVID, and they're in quarantine. Но также есть преданные, которые заболели COVID-ом, сейчас на карантине находятся. I heard there's 12 people already in quarantine. 12 я слышал человек на карантине. But the temple is still open. Но храм все еще открыт. Any other questions? Есть ли еще вопросы? Харе Кришна, можно задать вопрос, да? Да, вот еще. А вот как бы Махарадж оценил перспективы развития храма во Владивостоке? Вот мы знаем, что Махарадж с большим вниманием относится к этому храму, как-то всегда вообще следит за ним. Вот какой он бы дал прогноз на будущее для этого храма? Спасибо большое. How would you assess the prospects for development of the temple in Владивосток, Махарадж? Well, that's a big subject. I don't know if I'm really qualified to answer that question because I don't spend enough time there to fully appreciate how to preach there. Но это достаточно такой серьезный вопрос. Я боюсь, что я недостаточно квалифицирован, чтобы на него ответить, поскольку я провел там недостаточное количество времени, чтобы оценить, насколько можно там проповедовать. We would like to see more
Bhakti Briksha programs going on, congregational programs going on, which are not in the temple, which are held in people's homes. Ну, мы бы хотели видеть больше программ, где бы люди проводили в своих домах больше Bhakti Briksh, не в храме, которые программы проводятся. And different outreach programs are very important. Outreach programs means things like going to schools and colleges and meeting with different groups and other organizations. И также было бы хорошо проводить такие личные, ну, скажем так, публичные внешние программы, когда, ну, я имею в виду, как в школу, допустим, ходить куда-то в колледжи, в какие-то различные организации, встречаться с людьми. We hope that we can develop a good relationship with the government authorities there, that they respect the devotees and consider the devotees, the service of the devotees, their contribution to the society is good. И мы надеемся, что мы сможем развить какие-то отношения с руководством, с правительством, чтобы люди понимали, что у преданных очень такое дружественное отношение к ним, и что они вносят, что преданные вносят хороший вклад в общество. Food for Life, or the Food for Life program is going on there. That's also very nice contribution, development of the Krishna consciousness movement there in Vladivostok. И программы «Пища жизни», они во многом содействуют развитию сознания Кришны во Владивостоке. It would be nice to see also more programs for the children and cultivating the children and the youth and developing their Krishna consciousness. Также было бы здорово, если бы было больше программ для детей, для молодежи, чтобы взращивать в них сознание Кришны. The children and the youth, they're the future devotees. It's really, really important that we're thinking of caring and developing them. И дети, и подростки — это наши будущие преданные, и очень важно делать вклад в их развитие. Arranging programs for them, really giving, helping them to take more responsibility. Проводить для них, устраивать для них программы и помогать им брать больше ответственности. Having them come and do kirtan and give classes for the other devotees is very good. Позволять им, помогать им в том, чтобы проводить киртаны или приходить и давать лекции для других преданных, это тоже очень хорошо. So I think this is something which it's very difficult. I know it's difficult to get the children, to organize the children, and to get the youth. That's also not easy. But we really have to be thinking about it and how to do it. Я знаю, что это очень непросто организовать детей, организовать подростков, но мы действительно должны думать, как это сделать. Another question? Yeah. Question from the chat. Харе Кришна, Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны, вся слава Шри Прабхупаде. Скажите, пожалуйста, как правильно молиться за преданных, если они болеют? Какие слова мы должны произносить? Делать это перед алтарем или не обязательно в мыслях подумать? Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble blessings, see so glorious to Шри Прабхупада. Please tell us how properly to pray for the devotees if they are sick. What words should we say? Is it necessary to do it, to do this in front of the altar, or it's not necessary? And we can think about it in our mind. Thank you. You mean you can pray to Krishna in your mind?
своем уме. If you're going to pray for a devotee, do you need to do it in front of the altar, or can you just pray within your mind? Yes? Yeah. Yes? Yes? Yes, you can do that, certainly. Конечно, вы можете делать это и перед алтарем, и в своем уме. Yes, very good to do it in your mind. It's also good to do it in front of the altar too, if you have the opportunity. But certainly, no harm. It's certainly also very good to offer prayers in the mind. И, конечно, вы можете предлагать свои молитвы в мыслях, либо если у вас есть возможность сделать это перед алтарем, то делайте это перед алтарем. То есть молиться в уме, здесь нет никакого вреда, нет ничего такого. Generally, we begin our prayers, we offer prayers in front of the altar, in front of the deities. It's easier to pray there. We're more in that mood to offer prayers. But if you can offer prayers other times, it's also very good. Обычно мы молимся за кого-то перед алтарем, перед божествами, поскольку это сделать легче, ибо мы находимся в нужном настроении. Но если вы можете молиться и в другое время, то это тоже очень хорошо. A devotee wants to always be offering prayers in the mind. Преданные всегда желают возносить молитвы в своем уме. This is the best use of the mind. Keep the mind busy in offering prayers to the Lord. Praying for the welfare of the devotees is very, very nice prayer. И очень здорово молитвами занимать свой ум и молиться за благополучие других преданных. Это очень хорошо. And the power of prayer is also very strong, and it can work miracles when all the devotees will pray. If we all pray together, then it can be very, very effective. Сила молитвы очень велика, и она может творить чудеса. Если мы все будем молиться, то это будет очень-очень эффективно. So it's a very good practice to be offering prayers in the mind. Поэтому очень хорошая практика возносить молитву в уме. And if you're praying for the welfare of other devotees, then that's very, very wonderful attitude. И если вы возносите молитвы ради блага, по благо других преданных в своем уме, то это очень хорошее такое настроение, состояние. Generally, we like to pray for ourselves. And we like to pray for our economic benefit or for our sense gratification. But to pray for the welfare of another devotee is very good. Обычно у нас есть склонность молиться за себя, о самих себе, о нашем каком-то экономическом положении, либо об удовлетворении чувств. Но если мы молимся о благополучии, возносим молитву о благополучии других преданных, то это очень-очень хорошо. So please continue to do this more and more. Пожалуйста, продолжайте это делать все больше и больше. Раджарани Матаджи, ваш вопрос. Next question. Вы озвучите? Да, да. Гуру Махарадж, что ли, говорил про детей. Вопрос. Стоит ли ездить в детские дома и давать им общение, лекции? Ну, я добавлю, не написал, то есть это согласовать с детским домом, и темы, да, можно затрагивать там с храмом, кто опытный. Или лучше идти к детям со школы, института? Спасибо. You just said about the children. Is it worth to go to their orphanages or just give them a communication lecture or lectures, or is it better to go to the children from schools and institutes? Both. И то, и другое. They both need Krishna consciousness. И тем, и другим нужно сознание Кришны. We want to go everywhere. мы ездим повсюду. Мы хотим поехать везде.
Everyone needs to know about Krishna. Каждый должен знать о сознании Кришны. Каждый должен знать о Кришне. It's our duty to go there and give them some Krishna consciousness. Обязанность каждого человека в том, чтобы давать людям сознание Кришны. All right. Хорошо. Any other questions? Еще вопросы? Да, про Туласи, да, что Гуру Махарадж, ну, мы знаем важность поклонения Туласи, это вопрос. Если из-за переезда в другую квартиру солнца стало очень мало, и прежние Туласи оставили тело для переезда, надо ли приглашать Туласи снова? Спасибо. It's a question about Туласи. If because of the moving to another apartment, the sun, there are not so many sun in the flat. Previous Tulasi, they left the body because of this removing to another flat. Do we need to invite Tulasi again? Or well, just we can... offer our businesses before just before photos or before picture in this case. Well, you know, in England also we don't get much sun. Prabhupada said when he was in England, he said this place is like hell. He said every day, no sun. You never see the sun. But still we managed to grow Tulsi because we put a lamp. We have a lamp which provides light. And although there's no natural sun, we arrange some kind of light which has the effect of the sun. So you can do something like that. И, например, у нас в Англии тоже не очень много солнечного света. Когда Шрила Прабхупада туда приехал, он сказал, о, здесь... Не бывает солнца каждый день, это место похоже на ад. И, но тем не менее, преданные там выращивают туласи достаточно успешно. Мы для этого используем искусственный свет, лампы. И вы тоже можете сделать что-то подобное. So you begin with a small tulsi, some little cut, little seedling, and just have a lamp. And gradually Tulsi can grow. Просто вы можете начать выращивать какую-то очень маленькую Тулоси и разместить там лампу над ней, и постепенно она будет расти. There are many parts of the world they don't get a lot of sun, but somehow they manage to grow Tulsi. Во многих странах мира нет достаточно солнечного света, но тем не менее преданные выращивают Тулоси. And so it's a challenge to your devotion, maybe difficult, but if you're not able to actually do it, if it really is going to be so difficult, then you just use a photo, yeah. But it's better, much better for your devotion if you can actually grow the Tulsi tree. Для вашей преданности, для развития вашей преданности, если у вас будет деревце Туласи, и это на самом деле является вызовом для вас, если вы сталкиваетесь на этом пути с какими-то препятствиями, если действительно это прям будет очень-очень невозможно, тогда, конечно, вы можете делать это перед изображением. Certainly the effect of the Tulsi tree will be more powerful than just keeping the picture of Tulsi. You actually have a tree there, it will have a very good effect. На самом деле присутствие дерева Тулси гораздо обладает гораздо большим могуществом, чем просто ее изображение. You can worship the photo, you can do the prayers and so on, but it's more powerful if you actually have the Tulsi tree.
Да, вы можете поклоняться Тулосе и предлагать ей свои молитвы, когда она у вас в виде изображения, но гораздо более могущественным, когда Тулоси присутствует в виде дерева. All right. Any other question? Есть ли еще вопросы? Трини Мунаматаджи, вы хотели задать вопрос? Хари Кришна, микрофон. Вас не слышно. Трини Мунаматаджи. Выпадает. Да-да. Сейчас слышно. Сейчас нет. Who is this? Марина? It's Tarini Munamataji from Blagoveshchensk. Hare Krishna Mataji. Да что такое? Не могу. Сейчас слышу. Слышу вас. Сейчас нет. То все не получается. Смотрите, вот сейчас я вас слышу. То есть как-то периодически. Ну, вы можете на самом деле его напечатать, а я просто его озвучу. I think there is some problems with microphone. Тарини Мунаматаджи, вы пока напишите, может быть, у кого-то есть еще вопросы. Можно я задам вопрос? Да. Вот мы обсуждали сегодня в нектаре преданности, как важно общение со старшими. И Махарадж указал на то, что утренние программы, да, то есть когда мы посещаем утром, мы слушаем, получается, Шримад Бхагаватам. То есть я правильно понимаю, что общение со старшими, то есть оно происходит через передачу знаний, повествований Шримад Бхагаватам, либо еще также нужны как встречи, ну, какие-то не такого формата, как Шримад Бхагаватам, а может быть близкого какого-то общения, вот как вот в этом то есть общение именно со старшими интересует. То есть в чем оно заключается? Да. Или вот достаточно просто приходить на Шримад Бхагаватам или включать дома лекции по Бхагаватам. And the question that what 80, да? Адриана пробыла слышно. В чем заключается the question that what does it mean the association with the devotees? You've told that in the we have every morning we have programs in the temple, and the senior devotees they are just giving lectures and we should hear them. And does it mean that this is this is association with the senior devotees, or you mean that we should listen from them and we should just associate with them not only in the temple but in other programs or in other situations? What does it mean, the association with the senior devotees? Well, association with senior devotees means generally loving exchanges, just like we cook prasadam
and you offer them prasadam, and you are, you, they may serve you prasadam, you accept prasadam. Общение со старшим, вы с семьей водитесь, я? Да. Общение со старшим преданным, это значит, когда у вас есть какой-то любовный обмен, допустим, когда вы готовите что-то и предлагаете им просад, когда они вас угощают просадом. And we will inquire also, we'll have some doubts, or we'll have some difficulties in our spiritual practice, we can inquire from them and hear from them. И мы задаем им вопросы, когда у нас есть какие-то сомнения либо сложности в духовной практике, мы обращаемся к ним. You may also have the opportunity to spend more time in life with them. Maybe you can go to their home, or they can come. They will come to your home, or you can go together somewhere to do some program, to meet people, to talk about Krishna consciousness. So yeah, it can, association with devotees can be in many different ways. Или, допустим, вы, они приезжают как-то к вам домой, то есть вы больше времени проводите с ними, они приезжают к вам домой, либо вы ездите к ним куда-то, туда, где они живут, либо вы вместе куда-то выезжаете в другие места вместе с ними, там чем-то занимаетесь совместно, то есть есть много различных способов для этого, для общения со старшими. But particularly it's important to hear from them and to inquire from them about Krishna consciousness. И особенно важно слушать их и задавать им вопросы о сознании Кришны. We don't want to be critical of people. We don't want to see faults in people. So sometimes it's advisable not to get too familiar with people. И мы не должны как-то критиковать людей, видеть в них недостатки, поэтому мы должны, не должны быть слишком фамильярными с людьми. To keep a respectful attitude, sometimes it's better to be a little distant from them. И чтобы сохранить вот это уважительное отношение к людям, иногда хорошо быть на некотором расстоянии от них, сохранять какую-то дистанцию. Because human nature, we are conditioned souls, we have human nature, and our nature is to be critical of others. We don't see our own faults, but we see faults in others, and that's not good. И поскольку мы все человеческие существа, у нас есть естественная тенденция видеть в людях недостатки, ошибки, критиковать их, а заниматься этим не очень хорошо. So unless one is very advanced in Krishna consciousness, it's not a good idea to get too close to the senior devotee, because you may become critical of them. И если человек достаточно продвинут в сознании Кришны, он является старшим преданным, поэтому это не очень хорошая идея устанавливать с ним слишком близкие какие-то отношения, поскольку тогда у вас может проявиться настроение критическое по отношению к ним. So if we see ourselves becoming critical of another devotee, then it's better to keep a more distance away from them, and so that you can be, give proper respect to them. Если мы видим, что мы начинаем критиковать каких-то других старших преданных, то лучше сразу же установить большую дистанцию, чтобы проявлять к ним уважение. So you have to deal very carefully. Be careful in associating with the senior devotees. Будьте осторожны в общении со старшими преданными. It's important to have the right mood. The mood is to be the servant and to remember that they're senior to us and we're the junior. И очень важно сохранять как правильное настроение. Мы должны помнить, что мы слуги, а не старшие, а мы младшие. So Lord Chaitanya says in his Shikshastikam, is there, offer all respects to others and not to be eager for respect for ourselves. Then that will help us to chant better.
И Господь Чайтанья в своих шикшаштаке, молитвах шикшаштаке говорит, что мы должны выражать почтение всем, но не ждать почтения к себе, и тогда это позволит нам повторять, воспевать Святое Имя лучше. Yes. All right. Благодарю. Thank you very much. Таня, это Дарине Муна, можно задать вопрос? Another question, yeah? Yeah. Да, вот это. У меня такой вопрос. Вот в чем разница между поклонением Панчататвы и поклонением Божества? Потому что, например, наш учитель Гурудев, он разрешает пригласить божеств только после второй инициации. А вторая инициация — это брахманическая. Не все могут быть брахманами. Вполне возможно, что всю жизнь не будет второй инициации. Но вот как правильно, то есть духовно развиваться, и чтобы вот, ну, то есть даже если не получишь вторую инициацию, вот этот вопрос. И точно так же в ятру не всегда могут прийти божества, и мы поклоняемся Панчататве, и вот как нам правильно делать служение, чтобы все духовно развивались. Хари Кришна, на поклон. Question is, what is the difference between worshipping to Panchatattva and worshipping to the deities? For example, my Guru Maharaj said that if you want to worship the deities, you should have the second initiation. But if one have no opportunity or have no desire, for example, to get the second initiation, and what should he do? Can he, is it possible to develop, to have spiritual development if you're just worshipping Panchatattva? And the second question, for example, in our yatras, there's no deities, we have only Panchatattva to worship. Can it help us to have spiritual development, or we need deities? Yes, worshipping a photograph can also help you. Everything depends on the attitude of the disciple. It's not the paraphernalia which is important, but it's the attitude which we have. So when you worship Panchatattva, you worship the photo of the Panchatattva, we should actually think, this is Panchatattva, that they're there in the photo. No difference, but the picture can also be a deity. И на самом деле все, нет разницы между божеством и изображением, и все зависит от вашего отношения. Если у вас есть изображение Панчататвы, то вы понимаете, что это и есть Панчататва. Нет разницы между фотографией и божеством. So the important point is that our attitude must be correct, that we worship the photograph, understanding Gornitai are personally present there in the photograph. И самым важным здесь является наше отношение к изображению. Мы понимаем, когда мы смотрим на фотографию, мы понимаем, что Гаурнитай там присутствует. So when you have that attitude, then you get the benefit. If you may worship the deity, if you think the deity is a statue, you won't get benefit. И если вы имеете именно такое настроение, глядя на фотографию, вы можете получать благо. Но если даже вы, допустим, поклоняетесь божествам, но у вас нет этого отношения, то вы благо можете не получить. So you can worship even in your mind. You can worship Krishna in your mind, and you can get the greatest benefit. Вы можете даже поклоняться Кришне в своем уме и можете получить величайшее благо от этого. It's not the paraphernalia which is important. It's up to us how we do the worship. What is our attitude? То есть для поклонения важны не парафиналии, а для поклонения важно наше отношение. So first, and then you should understand second initiation isn't, it can help you to advance.
You may have the first initiation. Why don't you want the second initiation? You should want it. You should be eager to advance. И вторая инициация может на самом деле помочь вам продвигаться по этому пути, делать вас более продвинутым. Почему, если у вас есть, например, первая инициация, почему вы не хотите получать вторую? The first initiation is the most important. That's the most important. Первая инициация, она является самой важной. But to worship a deity, yeah, you should have second initiation. Чтобы поклоняться божеству, вы должны иметь вторую инициацию. So you may feel, oh, second initiation doesn't matter for you. That's not a very good attitude. Вы можете думать, но вторая инициация не имеет для меня особого значения, но это не очень правильное отношение к этому. Srila Prabhupada explains the second initiation completes the initiation process. Srila Prabhupada говорил, что вторая инициация завершает процесс инициации. So, of course, the second initiation would depend on the mood of the spiritual master. The spiritual master may feel for you it's not important. Конечно же, вторая инициация зависит от настроения духовного учителя. Он может понимать, что вторая инициация, допустим, для вас не очень важна. As you know, in Blagaveshans, you don't have any deities there, so you don't need second initiation, you can just simply chant Hare Krishna mantra. Допустим, если вы говорите, что в Благовещенске нет божеств, то тогда вам не нужна вторая инициация, вы можете просто повторять Hare Krishna mantra. But some people may be strongly desiring to chant the Gayatri Mantra, and they may be very good devotees and very qualified and deserve the second initiation. Но некоторые люди, допустим, могут иметь большое желание повторять Гайатри Мантру, и они у них сильное желание, допустим, развиваться дальше, и они заслуживают вторую инициацию. Usually, it's a good standard that you complete the Bhakti Shastri course before you get second initiation, so that you show that you've made a good study of the scriptures and you're serious to understand the philosophy. И очень хорошо, если перед второй инициацией вы заканчиваете курс Бхакти Шастри, чтобы была уверенность в том, что у вас очень хорошая философская база. Because people who are second initiated should show a good standard of devotional service. Потому что люди, которые имеют вторую инициацию, должны показывать очень хороший стандарт преданного служения. And sometimes they may be asked to give classes. И иногда их могут просить давать какие-то лекции. And they have to be strict, they have to be faithfully following everything. И они должны быть, должны очень строго следовать с верой всему. То есть, получается, вторую инициацию можно получить, не имея уже брахманических каких-то качеств, потому что как бы такое ощущение, что пока качеств нет, вторую инициацию получить не стоит. Можно еще вопрос? Спасибо. So we can just get the second initiation even if we have no brahmanical qualities, because I thought that to take a second initiation, one should have particular qualities, Brahmani qualities for that. No? Yes, right. You should have. Yeah. Конечно, для второй инициации должны быть брахманические качества. So I was explaining some of the brahminical qualities that you should study the philosophy. You should do Bhakti Shastri course. Я как раз перечислил некоторые из брахманических качеств. Это вы должны изучать философию, вы должны закончить курс Бхакти Шастри. You've made a good study of the scriptures, like Bhagavad Gita. Вы
должны очень хорошо изучить священные писания, такие как Бхагавад-гиту. And you have to strictly follow four principles and chant 16 rounds minimum every day. И вы должны очень строго следовать четырем принципам и читать как минимум 16 кругов каждый день. Because if you're going to chant Gayatri Mantra every day, that's another 210 mantras every day. И если вы собираетесь читать Гаятри мантру, это значит, что это еще 210 мантр сверху каждый день. So if you cannot chant your 16 rounds every day, you don't deserve to chant another 210 mantras. Поэтому если вы не читаете 16 кругов каждый день, if you don't chant 16 rounds. Yes, if you're not chanting 16 rounds, you're not qualified to chant the Gayatri mantra. Поэтому, если вы не читаете 16 кругов каждый день, то вы не квалифицированы для того, чтобы читать мантру Гайдри. Understand? Вот этот момент понятен, да? Да, конечно. А как мы не можем 16 кругов читать? Мы же дали обеты для учителя. Он у нас... Мы читаем 16 кругов. Yes, I understand. We just... took a vow before I was in front of our spiritual master and we chant 16 rounds every day. Yeah, very good. Спасибо большое, спасибо. Огромное спасибо, потому что разъяснили многие вопросы мне. Да, я прям благодарна очень. Спасибо. Thank you very much. Thank you very much for your answers. I understood a lot. Okay. All right. Any questions more? Yes, one more question in the chat. Hare Krishna Guru Maharaj. Когда преданные нездоровы, им приходится употреблять лекарства. Достаточно много лекарств из вытяжки тела животных. Иногда людей, например, инсулин или иммуномодуляторы, или представляют собой интоксикацию, возможно ли их употребление, не нарушает ли это обеты? Hare Krishna Guru Maharaj, when devotees are sick, they have to take medicine. Quite a lot of medicines are extracts from the bodies of animals, or sometimes even people. For example, insulin or immunomodulators, intoxications, is it possible to use them? Does it violate the vows? Well, it's not encouraged to take these kind of things. There are many people who take insulin, but they get insulin which is not from animals. They're able to get insulin which is not made from animal products. Допустим, но это не поощряется принимать такого рода лекарства, но тем не менее многие преданные принимают, допустим, инсулин, но они, ну, он не включает какие-то животные добавки. Definitely, we encourage devotees to try to avoid using animal products in their medicines. То есть мы поощряем преданных, чтобы они все-таки использовали какие-то лекарства, которые, где избегаются продукты из животных. Prabhu said that in Russia there are almost no insulin which doesn't consist animals. No. I don't know about Russia. Well, in other countries they get synthetic, you know, it's manufactured, it's just made with chemicals, not with animals. Я не знаю, что насчет России, но я знаю, что во многих странах этот препарат производит, ну, химическим способом, то есть там синтетически он без использования животных. Okay. So it's a difficult situation you're in. We sympathize for you.
Would you repeat please once again? It's a difficult situation. Someone's in a very difficult situation. He has to take medicine. He cannot get medicine without using animal products. Например, если кто-то находится в очень сложной ситуации и вынужден принимать лекарства, и не может не принимать их, не принимать такие лекарства, в которых нет животной составляющей. You should consult your spiritual master. А вы должны проконсультироваться со своим духовным учителем. Ask him. Его спросите. All right. Хорошо. Any more questions? Есть ли еще вопросы? Адрит Харана Прабху, вы что-то пишите в чате, может быть, огласите? Нет, я не стал уже задавать, я, скорее всего, спрошу. Это касается лично меня, я спрошу уже в чате, в этом письме. Хорошо. No more questions in the chat. Okay. So we'll finish here? Итак, мы сегодня здесь остановимся. So we thank all the devotees for their questions. Thank them for listening. We hope today's Ekadashi there. Сегодня Ekadashi. Yes, we have. Okay, so have a nice Ekadashi. Prabhupada liked us to try to chant 25 rounds on Ekadashi. Please try to do more chanting. И я всем желаю хорошего Ekadashi. Прабхупада хотел, чтобы на Ekadashi мы читали по 25 кругов. Я всем желаю хорошего воспевания. Okay. We wish you all have a good week. Srila Prabhupada Ki Jai. Всем хорошей недели. Слава Шри Прабхупаде. Бхакти Вигнавинашан Расимхам Радхи Ки. Татьяна Мараджи, thank you for translation. Hare Krishna. Go back to Vrinda Ki Jai.